Для меня на самом деле эта выставка была очень важной лично, потому что меня удивлял один момент, что за 25 лет впервые здесь, на континентальной части Украины, прошла такого масштаба выставка о Крыме. Да? И мы именно сделали акцент на артефактах, на реликвиях. Потому что эта выставка была как вызовом для Крымского дома, так и для Мистецкого арсенала. Откровенно говоря, было бы намного, наверное, проще показать Крым через современные артефакты, через современное искусство, которое я очень люблю, которым и апологетом которого я являюсь. Но здесь мы хотели показать вот эту протяженность истории от времен, когда еще люди не писали, до Крымского ханства, и показать языком фактов, языком артефактов и языком очень разных, начиная от элементов одежды, быта, заканчивая оружием, картинами, либо там, украшениями, которые носили там женщины и мужчины. Для меня вот эти 2,5 месяца это не только выставки, это также мы провели очень много событий, начиная от дискуссий, мастер-классов. Вот на этих выходных мы это закончили несколькими мастер-классами, квестом и экскурсией по выставке. Нас порадовало большое количество посетителей. За эти 2,5 месяца приходили как индивидуальные посетители, так и очень много групп из школ, университетов, туристов, которые... Понимаете, Мистецкий арсенал – это очень знаковое место для украинского арт-пространства, в принципе, для украинского культурного обывателя. И поэтому, конечно же, туда приходили очень многие люди. И последнее, что скажу, относительно отзывов, к счастью, они, наверное, где-то были, но к нам не поступали какие-то такие очень сильные негативные отзывы. В принципе, выставка получила очень позитивный резонанс. А чем больше всего интересовался зритель? Удалось ли проанализировать? Да, зритель очень любил интерактивные вещи, зритель очень любил, например, одевать крымстарские костюмы и фотографировать. Там будет целая подборка этих костюмов, и это удивительно, когда и мужчины, и женщины приходили, мерили эти костюмы. А зрителю очень нравились... Если говорить об артефактах, очень нравились элементы быта, вышивка крымско-татарская. Нравились вещи, связанные там, с оружием народов, там, которые жили. Нравилось, конечно же, кемерийское золото, уникальное, там, сережки, которые были представлены. Они действительно, как ты смотришь и понимаешь, что они были сделаны энное количество веков назад, то в голове не укладывается, как такая филигранная работа была сделана тогда без применения современных технологий, которые мы имеем сегодня. Также детки очень любили всякие интерактивные вещи. У нас был интерактивный такой анимированный конь, либо собака с таврийкой, да. И современное искусство у нас также было представлено художницей Марией Кулаковской, которая сама родом из Керчи, и вот этот Керченский полуостров стилизированный вместе с фигурами, также всегда вот этот взор зрителя нацеливал на себя. Чьи работы были представлены в данной экспозиции? Наряды, ты говоришь, костюмы? Мы собрали работы из 15 музеев Украины и также из частных коллекций.
Эти работы, собственно, было очень тяжело по крупицам не просто собирать, но и сделать цельную экспозицию, чтобы она не разваливалась, чтобы была одна идея. Да? И, собственно, в элементах экспозиции мы использовали и орнаменты, и архитектуру нашего ханского дворца в Бахчисарае. А, собственно, в экспозиционном орнаменте и в орнаменте выставки мы использовали орнаменты разных народов, которые жили, либо живут в Крыму. Это и тавры, и скифы, и кемерийцы, и крымские татары. Угу. А есть ли идея продолжения этого проекта? Проект действительно, он очень ресурсоемкий, потому что те коллекции, которые мы взяли, мы сейчас возвращаем в музей, начинаем этот процесс возвращения. И, собственно, я думаю, подобные выставки, они обязательно имеют быть. И когда у нас в Аллахсмите будет доступ в Крым, то я думаю, что мы проведем намного масштабные выставки. Плюс мы, конечно же, ждем, и я надеюсь, что в этом году это произойдет, возвращение скифского золота сюда, в Киев, в Украину. Угу. В прошлом году Крымский дом проводил конкурс «Крымский инжир». Это очень удачный конкурс, который, ты знаешь, он сумел объединить всех, и украинцев, и крымских татар, и вы недавно анонсировали выход сборника лучших конкурсных работ. И это все-таки результат по сохранению и развитию крымско-татарской культуры. Вот что еще каждый из нас должен делать в этом направлении? Собственно, я сегодня не принес книгу, хотя мы ее получили в субботу в эту, и потому что мы сейчас ждем уже официальных мероприятий, и мы ее презентуем как одно из ключевых событий книжного арсенала в этом году в Киеве. Я это писал в предисловии и писал о том, что нас всегда пытались сломать в сфере культуры. Да, в сфере языка, в сфере образования, когда мы переходили с латиницы на кириллицу, да, сейчас снова у нас возвращение перехода на латиницу, и поэтому у нас даже тексты в крымском инжире представлены и латиницей, и кириллицей. Это было мое решение не транслитерировать их все на латиницу, для того, чтобы показать, что язык живой, что язык развивается. И когда мы говорим, что делать о культуре, то мы должны точно, всегда, в первую очередь помнить, что крымско-татарская культура – это многогранная, очень глубокая, и это просто критически важная вещь нашей идентичности и нашего самосохранения. Крымско-татарская культура – это не только крымско-татарская кухня. И в первую очередь это не крымско-татарская кухня. Я об этом, это важно говорить. Это ашикская поэзия ханского периода. Крымско-татарская культура – это и музыка. Крымско-татарская культура – это наши традиции. Это прикладное искусство. Это наша вышивка, наша керамика. Крымско-татарская культура – это наш кинематограф уже, который появляется. И крымско-татарская культура – это наше изобразительное искусство. И мы должны об этом помнить, и не просто помнить, и рассказывать тем, кто либо забыл, либо не знал.